Толян, расскажи, как ты? Вот так вот. Никто никому не будет рассказывать. Никто не соскучился ни по ком. Короче, сказали, Саня надоел. Виталий. Ложь и провокация. Сейчас это Зачем? Все тут нормально. Видишь, я вот упор поставил, а то, блядь, если я буду сейчас сверху начну, слышь, я же не буду видеть, блядь, где оно там, блядь, как. Угу. Это времянка, потом Ну, нормально. можно, конечно, и шнурок накатать. Давай следующий размер, Толь. Не засыпай. 2,06 был, значит, следующий какой-то. 2,16. Толь, не засыпай. Наверное, 2,18. Че, чайку? А? Я говорю, чайку? На орехах, на шкарлупе. На кедровых орешках. Толь, Ага. я говорю, может, чайку на кедровых орешках? А? Да. Вот такое помещение. Знаете, как шикарное тут помещение, друзья. Ну так же лучше для нас, кстати. Да?